Жены и матери украинских военнопленных обратились к представителям церквей. Священники собрались в Краматорске на военной базе «Сармат» по приглашению службы безопасности Украины. Кто их будет искать? Как мать может помолиться за своего сына? Чи за живого, чи за мертвого? Вибачте. Помогите, В этом я, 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 просто уверена. В этом вы нам можете допомогти. Вера – это не только слова, это и дело. На на можете нам На встрече присутствовали служители различных церквей – протестанты, православные, католики, мусульмане. Представитель одной из протестантских церквей предложил священникам московского патриархата выступить посредниками в переговорах с боевиками ДНР. Вы там неплохо живете, у вас там хорошие дела может быть, вам стоит прийти в эти казематы и посетить этих военнопленных, перенести им передачу. Мы организуем, соберем еду, все, что необходимо. У вас есть там возможность прийти. Прийти, может быть, покормить их, перевязать их раны, узнать о их здоровье и, может быть, какую-то весточку оттуда передать сюда. Встреча завершилась общим молебном во имя мира и единства Всегда Украины. Едим, так нехай исчезнуть враги наши і як прах просыпается від лиця вітру, так нехай розвіються їхні злі